Нанесите немного суперклея на цевье. Затем в этом месте закрепите монтажную нить и обмотайте ей переднюю половину цевья. Также в передней части цевья намотайте свинцовую проволоку. В зависимости от выбранной толщины проволоки, ее можно намотать как в один слой, так и в два. После намотки проволоки укрепите намотку суперклеем. Затем обмотайте свинцовую намотку монтажной нитью. Для изготовления тела мушки вплотную к свинцовой намотке закрепите материал Long Hair Brush. Чтобы во время работки нить не соскочила с крючка, сделайте около колечка два полуузла. Теперь необходимо расправить волокна так, чтобы они смотрели назад. И после этого намотайте материал на цевье, следя за тем, чтобы волокна не попадали под проволоку и смотрели назад. По окончании намотки освободите проволоку от волокон и за проволоку закрепите материал около колечка. После закрепления отрежьте лишнее. Затем ногтем большого пальца поправьте выступающий конец проволоки, намотайте небольшую головку, сделайте завершающий узел. И отрежьте нить. Теперь необходимо расчесать волокна. Вы эти можете сделать с помощью металлической расчески или дайвинговой иглы.
Для большей привлекательности тело мушки можно раскрасить водостойкими маркерами. Чтобы краска маркера равномерно распределялась по материалу, расчешите дополнительно место окрашивания щеточкой Велкро. По бокам мушки можно нанести полоски. Внизу, в передней части мушки, можно сделать небольшую имитацию плавничков с помощью оранжевого маркера. По окончании окраски с помощью суперклея в передней части мушки приклейте глазки. Все, мушка готова.